Люди, которые видели горящие дома и леса, задыхались от дыма, спасая человеческие жизни. Нет, это не участники военных действий, а те, кто однажды связал свою жизнь с одной из самых опасных профессий – пожарные. В России служба пожарной охраны появилась 370 лет назад. За эти годы структура совершенствовалась и менялась. Изменилась она и за 10 лет спасательной деятельности Калоя Калоева, став надеждой и опорой всеобщей безопасности. Спасатель – это сразу же приходит на ум слово «ответственность». Ответственность – это долг перед населением. Просто так стать пожарным и относиться к нему халатно у нас так невозможно. Да. Если такие случаи и бывают, то эти люди уходят с нашего коллектива. Но в первую очередь для меня это ответственность. Ответственность – это долг перед населением Республики Ингушетия. Урей Штангиев большую часть жизни посвятил самоотверженному спасению других. Ветеран пожарной охраны. За все годы службы критических ситуаций, моментов отчаяния и боли он ни разу не пожалел о выборе профессии. Героизм и мужество, проявленные сначала в 4-й Карабулакской, а потом и в 12-й части 1-го отряда пожарно-спасательной службы, стали для него ежедневной работой. Человек, когда одевает погоны, выходит на работу, он несет ответственность. Ответственность офицера, ответственность человека, ответственность огнеборца. Вот эти 3 свойства помогают работать людям, спасать людей, тушить пожары. Конечно, за всю свою бытность очень много моментов было крупных пожаров, чрезвычайных ситуаций, антитеррористических мероприятий было. Ну, с честью, все эти 25 лет мы пронесли достойно и имя огнеборца. И я думаю, что будущее поколение, будущее и настоящее поколение также с честью пронесут достойно имя огнеборца. Поздравить спасателей приехал глава Ингушетии Юнусбек Евкуров. Руководитель региона поблагодарил огнеборцев за их нелегкий труд, отметив всех, кто стоял у истоков создания пожарной службы Ингушетии. Профессия пожарного считалась особо почитаемой и славной. Это реально мужественная профессия, потому что ни один пожарный случай не остается без риска для жизни как самих погорельцев, так и, конечно, для тех, кто тушит пожар. Не зря каждый год на уровне министра МЧС Российской Федерации чествуются не только сами пожарные или спасатели, но и те граждане, которые волей судьбы оказываются в зоне огня, которые риском для жизни спасают людей, в том числе, как мы видим каждый год на этих церемониях, ребятишек, детей, которые рискуют жизнью, спасать. У нас таких примеров в республике тоже достаточно. В честь этого праздника хочу пожелать вам успехов, мужества, которое вам не занимать, здоровья нашим ветеранам, ну и чтобы меньше было пожаров, чтобы у вас меньше было профессиональной работы на территории. С праздником всех! Благодарности в адрес именинников звучат в этот день от гостей и, конечно же, от руководства. На всем протяжении деятельности пожарной охраны республики главным его богатством являются люди, осознающие важность своего профессионального долга, которого он служит. Профессионализм, бесстрашность, товарищеская помощь, взаимовыручка, создание тяжелого боя – это и есть сущность работы сотрудников пожарной охраны нашей республики. Но радуясь настоящему, всегда нужно помнить прошлое. Помнить и склонить головы в памяти о людях, отдавших своей жизни во имя долга и спасения жизни других. Подвиг людей, отдавших свою жизнь ради спасения жизни другой, всегда должен оставаться в наших устах. Уважаемые гости, уважаемые коллеги, прошу почтить память сотрудников, погибших в исполнении служебного долга, минутой молчания. Мустафа Дохилов. Аминь. После сказанных теплых слов глава Ингушетии и начальник главного управления наградили памятными медалями МЧС России сотрудников ведомства, которые уже уходят на пенсию, а также действующих, отличившихся на службе.
В республике действуют 14 пожарных частей в Магасе, Назране, Джайрахе, Сядиковюрте и в других городах и районах Ингушетии. Личный состав насчитывает более 400 человек, обученные не только технике тушения пожаров, но и спасательской деятельности. И готовые в буквальном смысле без оглядки пройти через огонь и воду. Техника, которая приходит, она уже имеет такой смысл наукоемкий. Та техника, которая приходит, она уже не похожа далеко на технику, которая была раньше, даже та, которая была 15 лет назад. Опять же, это требует развития. И нам большим подспорьем в этом это пожарно-спасательный колледж, который у нас создан. Пожарные говорят, не поймет, пока не загорится. Только столкнувшись с огнем, люди осознают всю значимость пожарной безопасности. Суровая профессия и тяжелые ситуации, конечно же, наложили свой отпечаток на этих людей. Но несмотря ни на что, считают пожарные главное не терять человечности. На их счету сотни спасенных жизней, сохраненных лесов, зданий и домов. Жарадат Хулхоева, Асхаб Белакиев, Новости 24.